доброе утро всем с вами я андрей боленков и сегодня мы с вами будем прорабатывать третью тренировку сегодня будем прокачивать максимально сильно мышцы спины и мышцы плечей обязательно в день спины первым упражнением делаем гиперэкстензию о том как делать гиперэкстензию мы показывали в предыдущих передачах и второе упражнение которое мы будем сегодня выполнять это тяга штанги в наклоне собираем штангу для начала это такой вес должен быть, который вы можете легко сделать на 15 повторений. И в каждый последующий подход увеличиваем вес штанги, уменьшаем количество повторений. Делаем 4 подхода. Первый подход 15 повторений, второй 12, третий 10, четвертый 8. Это упражнение очень сильно влияет на развитие мышц спины. Ноги на ширине плеч, руки плотно к ногам, спина прогнута поднимаем вес до уровня чуть ниже колен. Делаем вдох и на выдохе с помощью сведения лопаток тянем штангу к себе. Следующее упражнение – это тяга блока в кроссовере к себе. Значит, берем ручку, хват снизу, оттягиваем блок Вдох и на выдохе тянем ручку к себе и максимально сводим лопатки и прогибаем спину. Стараемся максимально сводить лопатки. Данное упражнение также выполняем, увеличивая вес снаряда и уменьшая количество повторений. 4 подхода. В первом подходе 15 повторений, во втором 12, в третьем 10, в четвертом 8. Вес снаряда увеличим от подхода к подходу от 5 до 10 килограмм Самое тяжелое упражнение на сегодня, которое мы будем делать, это подтягивание на перекладине, только при этом корпус находится параллельно полу. Это упражнение самое тяжелое для спины, поэтому мы его ставим в конце. Выполняем данное упражнение беремся за перекладину, хват чуть шире ширины плеч. Ноги ставим на дополнительную опору. Прогибаемся. И с помощью сведения лопаток тянемся грудью к перекладине. Данное упражнение очень сильно влияет на развитие мышц спины. Я рекомендую его делать в каждой тренировке когда вы прокачиваете спину. После того, как мы прокачали мышцы спины, переходим к мышцам плечей. Первое упражнение – жимы в кроссовере. Садимся на лавку, спинка задняя выставлена вертикально. И подбираем такую дальность лавки от стойки, чтобы во время опускания эта штанга у нас ложилась на ключице. То есть не сильно далеко назад, и не слишком далеко вперед, потому что не получится опустить гриф. Значит, занимаем стартовое положение, руки немножко шире, к плечей. Снимаем со стоек и делаем вдох на опускании, выдох на подъеме. Выполняем 10 повторений кроссовере чем хорошо выполнять данное упражнение если вдруг вы взяли слишком тяжелый вес и не можете выполнить очередное повторение вы в любой момент можете на любой высоте остановить выполнение упражнения вот если мы срываем штангу и чувствуем что сил не хватает для того чтобы выжать очередное повторение то вот с помощью поворотов кистей останавливаем выполнение упражнения. В этом упражнении будем делать 4 подхода по 10-12 повторений. После выполнения жима в кроссовере для развития плечей выполняем следующее упражнение, которое уже является изолированным для развития дельт. Это подъем гантели через стороны. Как выполнять данное упражнение? Сводим две гантели вместе перед собой, локти слегка согнуты, делаем вдох на выдохе поднимаем гантели через стороны, но таким образом, чтобы в конце движения большой палец смотрел вверх. Так называемые кувшинчики. Стараемся выполнить по 20 повторений 3 подхода. Поехали. Становитесь сильнее, бодрее и счастливее. С вами был я, Андрей Буленков. До следующих встреч.